Можете сколько у нее? Какая? 1, Смотрите, 8. у нее 1,7 киловатта 2-3 лошадиные силы. У нас такая же дома на даче пилка. Мы работы надо... а Бывает. У нее шина 35 сантиметров. Можно. Это как За... как у Можно в зарезе. То есть это может цена двое. 70 режете. 70. Вы такие будете валить? Не, вот такие будут Ну так валить. это значит 20. Еще вот сколько останется по Обошли. Ну все. И хорошо. все. Давай. Зато она легкая, экономная. Проверяем. У нее хорошая интеграционная система пружинная стоит. Проверяем. Тоже есть праймер подкачки. Так, на карту можно будет? Э -э на расчетный счет. Либо оплата карты. Ну, карты, карты. Хорошо. Карту, карту. У меня телефон, я ему на карту скину. Какая ему разница? Ну, фоб, да, на карту. Ну, на расчетный счет оплата. Мы вам все покажем. В общем, пилку, смотрите, дома э, в холостой... Скажи, какие пользы, потому что шири, оно, они все по-разному по пользуются. Смотрите, на литр бензина заливаете 30... 25 масла. Ну, 30 на обкатку, 25 отдельно. Ну, потом уже после обкатки можете заливать. Я знаю, что у Ле макс это... Ну, вы как вот дистрибьютор Леомакса? Мы официальный дилер Леомакса. А, ну все. Да. Я с вами тогда верю вам. Э, так, э, 25 заливаем после После обкатки, во время обкатки, это буквально пол-литра разбавили, 300 грамм на вот литр. это такое? Это крышка воздушного фильтра. Ну, давайте а, начнем с этого. А, ну все, с него. я понял. Тут все. фильтр стоит. Все, я понял. Он моется Закройте каждые меня. 10 часов работы. Можно чаще. Как заводится бензопилка? Я знаю. Рычаг опускаем в самый работает. низ. Ага. Тут есть праймер подкачки. У его нет. Это масло. У штиля он есть. Праймера нет, 180. Нет, у него не такой. И дергаем до первого хлопка До первой вспышки Все, хлопок У штиля бы вас еще раз здесь бы дергали Переводим рычаг в среднее положение В рабочее Нижнее это подсос Среднее это рабочее Вверх глушить На горячую после манипуляции. Я понял, пуска, на да? горячую ноги. Копливная смесь, еще раз вам повторю, хранится не больше, чем две недели в разбавленном виде. Я знаю, это я знаю. Да, это бензин и свежая смесь, это залог долгой работы инструмента. Это я знаю. Залейте работы... масло хотя бы чуть-чуть, чтобы оно было хотя бы. Бензина оставить вам, Тиша? Ну, бензина, да, чуть-чуть. Ну, тут бензин ну, проверочный, лучше купите свежий. Это да, не... ладно, тогда не надо все, да. тогда не надо. Мне проверочный не надо, мне надо свежий. Да. Купите свежий бензин. 95-й, да? 5-й обычный, без присадок. дальше